С начала 90-х годов завеса строгой секретности в отношении ракетных войск стратегического назначения в Украине была значительно ослаблена. Доступ к объектам получили не только средства массовой информации, но и граждане иностранных государств, в том числе и Соединенных Штатов Америки. Работы, проводимые в дивизии, были в центре внимания властей Подольского края, центральной и местной прессы, Хмельницкого телевидения. Вот как тогда освещало события тех лет в своих репортажах телевидение и Хмельниччины. Цій роботі задіяно десятки офіцерів, прапорщиків і солдатів. Взагалі, вона високої складності, бо компоненти ракетного пального високотоксичні, а тому і небезпечні для зжиття. Особовий склад бойової обслуги працює у засобах захисту, але найголовніше не допустити забруднення навколишнього середовища. І її особовий склад

что стратегическую ракетную дивизию нельзя представить без технической ракетной базы, которая являлась не только самой крупной боевой частью дивизии, но за все время своего существования с первого и до последнего дня провела огромный объем ответственных технических работ на боевых объектах дивизии, практически на всей территории Хмельницкой области, как при постановке полков на боевое дежурство, как при проведении трехгодовых технических обслуживаний, а также при снятии с боевого дежурства и ликвидационных работах. Технической ракетной базы в разное время командовали полковники Иванов Борис Иванович, Сесюкин, Дудка Николай Иванович, Шуляковский Аркадий Вячеславович, Носков Владимир Николаевич. Овсяников Александр Александрович, Васин Николай Федорович. Задача была одна – высокая боевая готовность, крепкая воинская дисциплина и совершенствование технической выучки для работы в экстремальных условиях. Любая из выполняемых расчетами ТРБ работ была экстремальной. Низкая техническая выучка или работа не по инструкции могли привести к поломке дорогостоящей ракетной техники. Да и сама эта работа часто была опасной для жизни и здоровья людей. Поэтому соблюдение техники безопасности

Для переробки на заводи України. До ракетної точки знімальна група добиралася вертольотом, яким керував екіпаж майора В'ячеслава Марчука. Унікальна операція по зняттю ракет з бойового чергування проведена у ракетному полку. Тим більше, що це остання ракета в цьому ракетному полку. Особовый склад групи транспортування ракет начали с з майором Сергієм Баргуном ще раз.

Обусловила успешное выполнение дивизии задач ликвидационного периода. Основа такой выучки закладывалась годами на боевой подготовке такими высококлассными специалистами, как Виктор Сафошкин, Киселюк Иван Федосеевич, Пустовит Петр Кириллович, Гой Георгий Петрович, Козак Александр, Питченко Виктор Иванович, Мница Владимир, Печенок. Свой вклад несли офицеры штаба Звеняцкий Анатолий Петрович, Таранов Юрий Павлович,

Исполняющий обязанности командира 19-й ракетной дивизии полковник Водка Евгений Степанович. Личный состав 19-й ракетной дивизии решает задачи, поставленные президентом Украины, министром обороны Украины, по выполнению трехстороннего соглашения между Украиной и Соединенными Штатами Америки по ликвидации ракетного вооружения на территории Украины. На сегодняшний день в дивизии сняты с боевого дежурства 4 ракетных полка. И сейчас идет съем с боевого дежурства 5 по счету ракетного полка. В четырех снятых ракетных полках с боевого дежурства проходят ликвидационные мероприятия, направленные на уничтожение шахтных пусковых установок различными способами. В этих работах принимает участие американская фирма «Бектал», а также ряд субподрядных организаций которые дислоцируются на территории Украины. Жалко, конечно, расставаться с такой грозной техникой, которая была на боевом дежурстве, была щитом нашей Украины. Ну, ничего не поделаешь. Правительство решило, мы подчиняемся приказам и выполняем свой воинский долг. Во-первых, я ставил эти ракеты, теперь я их снимаю. Поэтому, если посчитать, сколько я их поставил, сколько поменять, то очень много получается. Ну, а буквально вот за последнее время это 50-е. А как вы себя почуваете? Как людина, яка оставила их на боевое чергование, а зараз снимает? Я вам скажу, что это моя специальность. В принципе, конечно, когда я все это делал с помощью своих товарищей, своими руками, немножко обидно. Ну, что-то еще сказать. Раз Родина это требует делать, то мы будем выполнять свой долг, я считаю, что так, как положено.